Кто-то опять стучит в окно. Я еле-еле засыпаю. Обычно до 3 часов ночи я не сплю. На утро я стала замечать, что на металлической сетке были повреждения, как будто бы от когтей. Представьте, вы спите и вдруг... Ваша реакция, после этого. При том, что ты смотришь на часы. 3 часа ночи. Отец. Ну ты видел? Твои мысли в этот момент в голове. И да, забыл упомянуть. Мы живем на 1-м этаже. Да. Огородик у нас, заборчик такой маленький, хлипкий, его легко можно перепрыгнуть. Естественно, как, наверное, каждый человек решил позвонить своей подруге. Алинка, мне кто-то стучится в окно, подскажи, что делать. Ты с копыт рухнула, 3 часа ночи, тебе что, не спится? Да вообще, не придумай, какой стук в окно, это, скорее всего, просто ветка, обычная ветка, посмотри. Ну, я боюсь, это страшно. Ты сама посмотрела, тебе позвонили сначала в 3 часа ночи, а потом постучали в окно. И при этом сказали, я знаю, что ты не спишь. Хватит прикалываться. Хотя в смысле? Стук в окно, 3 часа ночи, звонок. Еще говоришь, что я знаю, что ты не спишь. Наверняка это просто шутки. Алло? Я знаю, что ты не спишь. Вы, наверное, ошиблись номером. Вы меня разбудили, я как раз таки спала. Нет. Да, вы ошиблись номером. Пока. Во что она меня втянула? На утро она все-таки решилась подойти к этому окну. На окне была огромная трещина. Вдруг она с ужасом вспомнила, что забыла закрыть балконную дверь, а живет она на 1-м этаже. На утро девочек нашли уже мертвыми. Одна так и застыла в ужасе.